Привет! У нас сейчас поездка на водопад Амболи. Он находится примерно 60 километров, да? От нашего места, где мы живем. Ну, 60-50 километров. Мы уже проехали полпути, выехали в 7:30 утра, и было достаточно холодно. Мы все замерзли. Вот так девочки оделись в курточках теплых, и все равно замерзли. Да, и вообще самый холодный день. Я вспомнила русскую просто зиму, очень замерзла. Вот такая вот шапочка. А, ну мы ее видели уже. Она спасла. Thank you. Thank you. How much this? Ладно, не важно. Вот. Потом мы одели еще сверху шапочку и капюшон. И было все равно холодно. Да. Хотелось перчаточки бы какие-нибудь. Руки вообще ледяные. Мы сейчас нашли кафешку, пьем горячий масала ти. Ну, наверное, 10 рупий стоит, как обычно. Да, я думаю, что да. Не больше. Да. Дорога такая, то прям хорошая, то плохая. Плохая. Ну, в принципе, дорога неплохая, я бы сказала. Потому что в Оронду заезжаешь, там как бы похуже, а все остальное как на трассе. Ну, хорошо, что движение небольшое. Пока да. И широкое достаточно. Можно разъехаться. Мы идем за своими байками вдоль озера. Вон там парк остался в той стороне.
Вот такие штуки достают из озера. Видимо, его чистят. Так, надо как-то пройти. А, вот он. Что они делают? Чистят озеро. В общем, нас только что остановила милиция. Да, наш первый полицейский. Да, ни разу не останавливалась. В общем, у нас есть международные права у Нади, мы показали международные права. Да. Они посмотрели страховку на байк. Да, посмотрели удостоверение, ну, документы владельца байка. Нет, там какой-то документ, и оказалось, что он просрочен. Да. Собственно, потом они спросили, куда вы едете, мы сказали, на водопад. Они спросили, откуда вы знаете английский, мы сказали, мы не знаем английского. Не, ну мы сказали чуть-чуть. little, да, чуть-чуть знаем английский. И они решили нас отпустить. Они так мило нам улыбнулись и отпустили нас. Да, то есть нас не оштрафовали, это хорошо. Да, и не потребовали никаких денег, ничего. Там была женщина полицейский и мужчина полицейский, Не, такие ну да. улыбчивые. Не, ну женщина полицейский, она посоветовалась с мужчиной. Да, и мужчина так Показала это, ему, да, права, ну, в смысле, что документ Ага. просроченный. да. И мужчина сказал, да, отпусти их, ладно, пусть едут на водопад. Ну, а так они, кстати, очень многих останавливают. Да, да. И фуры, и обычные машины. Мгм. Надо, короче, купить маску, чтобы не было полностью лицо, только нос торчал. Ну, вообще, по идее, конечно, в каске надо ехать. Но почему они нас не оштрафовали, то, что нет каски? Может быть, в Махараштре другие какие-то законы? Да нет, они нас просто пожалели. Так-то у нас сразу видно, что у нас номера как бы не этого штата. В общем, наши милые мордашки, наверное, сыграли свою роль. Мы просто постояли, поулыбались. Да, и все. И нас решили отпустить. Да. Да, это хорошо. Надеюсь, на обратном пути нас не остановят. Да не должны, И больше нас не уже проверяли, запомнили, наверное. Вот. Мы остановились сейчас. Вот такой вид у меня сзади. Мы подъезжаем к водопаду. Вот. Мы устали ехать, едем, наверное, уже минут 40, наверное. Осталось чуть-чуть, я думаю, минут 15-20. Вот. Решили передохнуть маленько. Достань бананчик. А у меня в сумке, в рюкзаке. Обезьянок мы не кормим, но еще не есть. А там дальше еще будут обезьянки. Да мы не едем, хотела Хотела останавливаться. рассказать про, ну, когда остановили девчонок, я быстро-быстро проехала и тормознула за поворотом и наблюдала. Друзей Таня- же не бросают. Да, Таня ехала за нами. Да, Мне повезло, потому что у меня прав нету. Если бы меня остановили, было бы не так мило и не так все Да, хорошо. тогда бы они точно штраф, наверное, попросили. Так что мне повезло. Ну, в общем, Перекусим дорога бананчиками. очень сложная. Дорога сложная, затяжные повороты, перевал, закрытые повороты. Постоянно все обгоняют, как бы там грузовик и за вереницами грузовиком. просто, да, вереницами обгоняют. Это такой, блин, я притормаживаю, они просто идут на обгон, потом следующее, а места-то нет. Они передо мной. подрезают. Вот, Ой, кстати, сильно. вот такой момент очень важный, кто будет на скутере долго кататься. Когда они обгоняют, они всегда подрезают. В любом случае надо притормаживать, потому что они не смотрят. Закрытые повороты, они идут на обгон, и дальше они тебя резко подрезают все.
Абсолютно все. Из-за этого надо прям притормозить в любом случае. Обгоняет, ну вот когда обгоняет машина, даже если ты видишь, что расстояние приличное, лучше притормозить, потому что вот пару раз у меня таких моментов было, пока я не понимала, что они, как они вот себя ведут, они всегда подрезают. То есть правил здесь дорожного движения в принципе нет, ни второстепенных, ни главных дорог. Не, ну на самом Здесь деле у есть них просто- самое хорошее правило, что они всегда пипикают. И Да, ты здесь сразу просто ориентируешься, сигнал. что Только тебя будут сигнал. обгонять, сейчас у тебя кто-то справа причем- появится. Да, и причем здесь сигнал, вот как в России, если посигнальный, в смысле, как это, почему, то здесь сигнал это даже вот, это нормально, это как по правилам, то есть даже благодарность, что спасибо, что посигнальные, предупредили, это норма. И ты всем уже сигналишь, когда отгоняешь, это уже норма. То есть здесь правило вовремя посигналить. Я не сигналю. Я еду сигналю. просто. Надя почему-то никогда не сигналит. Но если вижу, что никто не едет в поворот, я не сигналю. Если я ничего не вижу, то я сигналю. Я даже вижу человека, что он Ой. там подумает, переходить или не переходить, я на всякий случай лучше посигналю, чтобы сориентировать, чтобы он точно не перешел, на всякий случай. Так что я сигналю всем. Так же, как мне, так же я. Я не знаю, я просто не сигналю, потому что мы едем на самом деле на маленькой скорости, и как бы можно всегда... Сколько мы едем примерно километров? Мне кажется, мы 40, максимум 50, максимум. Но он Да, не там. Мы остановились опять по дороге. Здесь очень красивый вид открывается. Вот такой на горы. Да. Такая тишина. Можно сидеть и смотреть. Встанешь? Покажешь? Я высоту боюсь, я не встану точно. Вот так посидеть чуть-чуть. очень похоже. Очень похоже на перевалы в Приморском крае, как будто едешь вот прям по прямой. Горы. А мы оттуда, с той горы подъехали. С левой стороны. Собственно, водопад находится чуть-чуть подальше. Мы уже припарковались. И сейчас решили просто посидеть, отдохнуть, а потом сходить до водопада. Теперь осталось выбрать Место и что-нибудь, что у них есть. Самосы есть. Что ли? Сейчас посмотрим, что у них есть. Типа самосы. В общем, собственно, одинаково. Пойдемте, где меньше народа, вон туда, где никого нет. Я думаю, что не так шумно. Нет, вот этих Есть. Есть. Hello. Omelette, vada pav, burji pav, coffee, special day, this one, onion pakoda, onion. pakoda, How much is? This one, vada pav, potato vada, Bombay How vada, much? Bombay vada, Bambiora. Bombay vada, How much? vegetable, 15 rupees, 15 pav and vada, 15 rupees, and And onion, это 15. and onion. onion pakoda, 2 Three plate, 2, and two this. vada pav 2, Yeah. and onion pakoda, 1 plate. Yeah. That's high. Vada pav, Bombay vada. Time out, bye. Вот такой вид здесь открывается с кафешки. Нам принесли вот такие самоски. Ну, здесь это не картошка. самосы, я Ну, не знаю, да, как они как-то по-другому. по-другому называются. Здесь картошка и лук. Лук Жареный лук в кляре. Ну, очень вкусно. Он не острый, Тань? Вообще не острый, и масло не чувствуется, очень вкусно. Тем более, когда больше нечего здесь есть, то вообще самый раз. Да, больше здесь, собственно, ничего такого нам не предложили. Мы дошли до водопада. Вот такой он. Сейчас сухой сезон, да, в сезон дождей он большой. Сюда подниматься по тропинке.
Вот, собственно, водопадик. Спустились обезьянки. Вот идет с печеньками обезьянка. Ей дали печеньку. Сейчас Надя будет кормить. На, держи. Возьмет. Оп. Ой, рычит. Близко не подходить. У нее за щеками. За щеки себе сует. Ну, чтобы она не подумала, что камера. Это банан, да? Хватка у нее острая. Она еще ждет. Хватит тебе. Куда я? Дай другой. Хрю-хрю. Граница зафиксировала. Ой, да, ой. Надя, Надя, на сумку, иди сюда. Вот что значит кормить 2-3 раза. Сколько? Она Два прям бананчика? схватила за рюкзак и начала тянуть на себя. Да? Да. Да, обезьянки они такие. Ой, жарко. Че, на байк обратно поехал? Так, это с дороги. Мы остановились на мосту около речки. Вот такой вид открывается. Вон там птичка. Мы спустились к речке. Ой, кингфишер такой большой. Да. Пролетел. Кингфишер пролетел. Здесь вот такой. Мы стоим на большом камне. Речечка. Вон там мост. Что? Ну, вот там, скорее всего, оживление. Да, мы спустились и не понимаем, что это такое. Получается, здесь пепел. Вот такое место. Железяки, пепел. И чан какой-то. Может быть, здесь сжигают трупы. Вполне возможно. Мы Да. об этом и подумали. Потому что в Индии это распространенная традиция Тем сжигания, более речка, кремация. Тем более на берегу реки, возможно, что развеивают, да? Это Да. возможно. Да. Может быть. А может быть и нет. Просто это делают шашлыки из курицы. Мы сейчас сидим, сделали передышку, остановились в точке, потому что очень устали. У нас еще полпути ехать. Заказали себе холодный кофе. Вот так вот он выглядит. Ну, он как молочно-коктейль с кофеем.